пошел. Всегда с неба падает чистая вода, лужи под ногами разливаются. Никому осенний дождь не нравится. Осень, осень, полюбили бы как лето. Очень, очень, ждали бы осенних слез, если б только с неба падали конфеты, если б. Краски. Природа вышла красивой, как в сказке. Вся разноцветная, вот красота. Вы полюбуйтесь, какие цвета. Отгадать загадку просим. Кто художник это? Осень! Наступила осень, пожелтел наш сад. Листья на березе, золотом горя. Не слыхать веселых песен соловья. Полетели в дальние края. Дождь идет по всей земле, мокрая дорога, много капель на стекле, а тепла немного. Спят березки в серебре. Ярче зелен с осень, потому что на дворе золотая осень. Вновь осенняя пора, ветром же кружила, чудо краской не одна всех заворожила. Посмотри, какой ковер листьев у порога, только жаль, из ветров и дней осень немного. Отдаимо гости осень уважают, потом малыша осенью достанем, с козинками не было. Так давайте спать осень песней, пляской и игрой. Будут радостные встречи. Осень – это праздник твой!
нас увез. Ждут нас новые приключения впереди. Давайте дружно скажем... Счастливого пути! Да, ребят? Да! И первая остановка называется «Осенняя». Ой, а мне кажется, что нас здесь уже кто-то встречает. Сейчас посмотрим. Поклон вам, мои друзья. Давно уже мечтаю я с вами встречи. Я закружился надо мной дождь из листьев озорной. Да чего же он хорош? Где такое еще найдешь? Без конца и без начала. Танцевать я под ним я стала. Мы плясали, как друзья. Дождь из листиков и я. Все мы осень видеть рады. Но спросить ее бы надо... Что в подарок принесла за хорошие дела? Здравствуй, осень! Здравствуй, осень! Хорошо, что ты пришла! Тебя бы осень спросит, что в подарок принесла? Что в подарок принесла? Что в подарок принесла? Принесла я вам муки. Значит, будут пироги! Здравствуй!
мелко моросит, намочить ребят спешит. Дождик, дождик, что ты ешь? Погулять нам не даешь. Дождик, дождик, козовник, я надену дождевик, на ноги сапожки и выйду на дорожку. А вы любите загадки? Да! Вы тогда слушайте внимательно, ладно? Только не спешите. Хорошо? Да. Подумайте. Да. Итак, слушай внимательно. В руки ты его возьмешь, и тебе не страшен дождь. Дождь пройдет, его ты сложишь, и гулять под солнцем. Молодцы какие, умнички. Зой. Ну что, а играть вы любите? Да! Наша игра, как она называется, волшебный зонтик. Что, готовы? Да! Судьба не дала и ни дочки, ни сына.
сортов отдала я зерно. Простое ячменное было оно. И как сказала, из него точно срок, вырос прекрасный волшебный цветок. И как вы не верите, лепестки вдруг раскрылись, и девочка кроха в цветке появилась. Дюймовочкой мама ее назвала, за то, что с дюйм роста малышка была. Безопасно. Пора тебе идти счастливого пути.
Пошли скорее в дом.
хочет обратить свое внимание. Он слепой, но он богат, в дорогущей шубе ходит, да к тому же не женат. Ах, ну вот и он идет. Показали наши дети. Очень здорово.
Молодцы. Ну что, ребятки, давайте продолжим развлекать нашу осень. Да. Продолжим? Да. Хорошо. А сейчас мы поиграем. Кто ж тут ловкий? Узнаем. Посмотрите, сколько луж. Кто залез, тот не уклюж. Да. Да. Рано утро по траве, и
и приехали на следующую станцию Урожайная. С наступлением осени в садах и огородах собрались овощи. И между ними разгорелся спор, кто из них важнее, кто из них вкуснее. Собирает осень, урожай плодов, много людям радости после всех трудов. И мы тебя встречаем богатым урожаем. Урожай у нас хороший, уродился густо. И морковка, и картошка, белая капуста. Выскочил горошек, мой хвостунишка. Я такой хорошенький, зелененький мальчишка. Если только захочу, всех горошком угощу. От обиды покраснел, свекла проворчала. Дай сказать хоть слово мне, выслушай сначала. Свеклу надо для борща и для винегреда. Кушай сам, не угощай, лучше свеклы нету. Ты уж, свёка, помолчи, из капусты валят щи. Ах, какие вкусные пироги капустные, зайчики-плутишки любят кочерышки. Много чудебя кочерышкой сладкой. Очень будет доволен, съев огурчик малосольный. А уж свежий грызик всем понравится, конечно. Я румяная рыдиска, поклонюсь вам низко-низко, а хвалить себя зачем, мне и так известно все. Про меня рассказ не длинный, кто не знает витамины, пей всегда морковный сок и грызи морковку, будешь ты тогда дружок с сильным быстрым ловким. Тут надулся помидор и промолвил строго. Помолчи, морковка, вздор. Помолчи немного, самый вкусный и приятный, уж, конечно, сок томатный, витаминов много в нем, мы его охотно пьем. Я перебрала в сказанном блюде и всегда полезен людям. Угадали, я ваш друг, я простой зеленый лук. Я картошка, так правда слова не сказала. Ну, картошка так душа, и большим, и малым. Баклажаны и икра так вкусно полезно. Спор давно кончать пора, спор бесполезно. Кто-то, кажется, стучит. Это доктор Айболит. Так. Ну-ка. А я боюсь.
ребята, сегодня подошло к концу наше путешествие. А теперь пора возвращаться мне в мой осенний лес. Вы ничего не слышите? Задержись немного, осень, и не торопись. Мы тебе спасибо скажем и хорошую песню подарим.